Ребятки, всем привет! Добро пожаловать в мой новый влогмас. И сегодня, скорее всего, у нас будет просто влог обо всем по чуть-чуть. И да, у нас достаточно еще утро, ну не то что утро, но еще первая половина дня. И я тут помыла голову, и пока голова была в полотенце, я успела подкраситься, потому что, если честно, я просто 2 или 3 дня я не красилась. Да, Йоланда? Больше. Да какой больше? Нет. Неделю. Как неделю, если я снимаю уже видео? Неделю. Короче, была бы моя воля, я бы, наверное, правда, неделю бы не красилась, но дня 2-3 точно я не красилась. Если вы видите видео, где я накрашенная, то это было для видео, потому что так смысла, наверное, нет даже постоянно делать макияжи. Все равно мы сидим дома большую часть времени. Выходишь, если в супермаркет, либо мусор вынести, ну как бы так себе занятие, накраситься, а потом это все смывать. Так что, да, сегодня я уже не могла себя так смотреть, хотелось немного яркости, поэтому. И как-то дома, знаете, прохладно, и хочется просто укутаться. Вчера, Ёлик, расскажи, что делала. Что я делала? Что делала? Я сейчас пойду, кстати, сушить голову. А что я делала? Расскажи, что ты делала, иди сюда. А что я делала? Йоланда вчера, я в сторис, кстати, выставляю сразу какие-то новости. Йоланда вчера намешала тесто, забыла. Мы вчера пекли оладушки. Это я ладушки делала. Да, Йоланда делала оладушки, вернее, она все смешала, я ей дала миксер, я ей подавала продукты, она там все сама разбивала, смешивала, сыпала. И миксером все мешала. Села прям на столешницу на кухне, кстати, очень удобно. Я ей постоянно говорила, не упади, не упади. Но пекла оладушки уже я сама. Так что да, кстати, девочки, кто-то мне писал, что классно, да, что дочь вовлекаю даже в уборку, когда... Но вы знаете, это надо делать как-то играючи, да, Йоланда? Да. Я же тебя не заставляю вот так вот что-то Нет. делать. Я ей прошу помочь там, либо поднести... Потереть пыль. Протереть пыль, да, вот Йоланда, ее занятие ответственное за протереть пыль. И даже вот что-то испечь. Я говорю, давай, чтобы на завтрак у нас что-то было. Ой, телефон. Εγώ έχω φαγητό χτες μαγείρευα και σήμερα αναφάμε αυτά. Ότι έχω. Εγώ θα πάω στο супермаркет пали. На. Взяла леври на пару обед. Кто там говорил, что я почему не говорю по-гречески? Вот, звонила свекровь, показала вам чуть-чуть. Может быть, я ставлю этот отрывок. Может быть, я говорю по-гречески. Да, я уже переместилась здесь в другую комнату, потому что у меня телефон был здесь. И, знаете, я хотела показать вам, что я вчера делала. У меня просто перед глазами здесь стоит мой пароочиститель. Это я его здесь кинула, оставила, думала, сегодня сделаю паром ковер, почищу немного. Ну, чтобы, знаете, вот эта вот пыль все равно, чтобы убралось. Как бы убираешься, но... сделай, да, паром. И вчера сделала паром полностью диван, подушки, кресло, вот это все обработала паром, потому что Марси здесь у нас постоянно, наш кот, сидит, и вчера вот проветривала окно, открытым было долго, потом я включила батареи, и, в общем, диван высох, ладно, окей, ну, чтобы, главное, чтобы не завонял, да, вот. Елку еще, кстати, не включила. Стоит у меня вот эта моя красота, как же мне нравится. Видите, как у нас дома темно сейчас? Прям темно дома вообще. Ну и, в общем, сегодня, почему я это не делаю? Потому что на улице целый день, просто со вчерашнего дня, ну и вообще эти дни все, вот в камеру вы чуть-чуть светлее это все видите, но там идет дождь, темень. И вообще мерзко, прохладно. Кстати, цветок наш, ну этот кокосовый цветок. Как его назвать-то? Кокосовую пальму вынесла на балкон, но надо занести обратно, но она сейчас мокрая. Знаете, почему я это сделала, что вынесла на балкон? У нас, видимо, дома то, что очень жарко.
жарко. Жарко, вот именно когда я включаю батареи, жарко делается. И я почему-то увидела, что листья начали как будто, знаете, засыхать. Прям вот пока она стояла на улице, пока солнце было, тепло достаточно, ну, хорошо, прям теплая температура была, она на улице, вот на другом балконе, где солнце, она прям, знаете, как будто ожила и как будто окрепла, прям выросла. Здесь она зачахла в итоге. Я не знаю, может быть, свет не поступает, может быть, батарея, причем мы же отодвигали этот цветок в другой угол, вынесла на балкон в итоге. На балконе дождь. Муж прочитал в интернете, что нужно, наоборот, в тепле ее держать. И вот надо занести, но я жду, когда прекратится дождь, чтобы она высохла. Я не хочу вот эту грязь, мокроту вот эту всю тащить в комнату. Потому что у меня и шторы белые, как бы, ну... Вот, так что такие домашние дела. И пойду сейчас посушу голову. Кстати, не красила голову уже, я не помню, сколько месяца, 1,5 как минимум. И да, парикмахерские закрыты были, в пятницу открываются, вот завтра. Но я записалась на следующий вторник, так что пойду во вторник покрашу наконец-то голову, потому что у меня прям седые вылезли. Ну, вылезли, отросли, да. У меня вот здесь вот и вот здесь 2 клока. Ну, здесь еще не так, но вот с этого... где вот этот висок, да, височная часть, там вот у меня прям клок такой седых. Не знаю, как так неравномерно это все у меня. Вот, и пойду высушу голову, и увидимся немного позже. Ну, а здесь сонное царство. Марси, ну ты спишь постоянно. Вот Марси просто постоянно спит. Какой он теплый. Он лежит на вот этой шкурке, и ему здесь так тепло. Он прям горяченький такой, такая прелесть. Еще бы на ручках он лежал, чтобы греть. Но нет же. Спи, спи. Ладно, не буду тебя беспокоить. Девочки, знаете, что я сейчас, пока у меня есть немного времени, я тут подумала, да, я голову уже высушила, я тут подумала сделать такой маленький декор, потому что меня просила свекровь что-нибудь ей сделать там с одной банкой, она мне дала банку одну, вот, и так что... Попробуем быстренько это все сделать. Она не украшает, я уже говорила вам, она не украшает дом в этом году к Новому году, к Рождеству, потому что свекор, когда умер, то есть нужно, ну, чтобы год прошел, потому что, ну, обычно здесь в Греции ничего не празднуют. Поэтому, ну, маленький декорчик сделаю я сейчас и пошлите. Я здесь немного такую заготовку уже сделала. То есть вот банку, которую она мне давала, я у нее также нашла вот такую какую-то малюсенькую, ну, я не знаю, рюмочка, не рюмочка, что это. И маленькая свечка у нее была. То есть у нее много вот таких свечек разным размером. То есть вот эта самая маленькая. И она тоже их использует в зависимости от сезона по цветам, да, какие. Ну, вот я беленькую нашла. Я вот запланировала, что сделать. Поставить свечку сюда. Я ее растоплю, наверное, прикреплю как-нибудь. Клеить я не буду, потому что, ну, это она использует в разных декорах, да. И планирую насыпать сюда снег. Как раз вот снег принесла. Видели? Это Йоланда рисовала. Поставлю сюда вот эту штуку, потом засыплю снег. И, возможно, обвяжу горлышко, потому что крышки нет, ну и свечка тоже повыше, как вы видите, да, чем сама банка. Обвяжу горлышко, наверное, вот этой веревкой и прикреплю, попробую, посмотрю, куда я засуну вот эту веточку. Ах! Ну что такое? Девчонки, как крепят вот такие свечки малюсенькие, я не знаю, в чем дело. Эта у меня штука вся утопилась. Окей, утопилась. Ладно. Я не знаю, как это крепится. На клей-пистолет не хочу клеить, потому что я не знаю, как его отодрать потом. Ну так она упадет. Так, короче, сейчас я вас научу. Я не могу, я уже отрезала вот эту губку Оазис. Попробую вставить деревянную палочку. У меня больше других вариантов нет. Я не знаю, что еще можно сделать. Короче, соорудила. Ну и, соответственно, вот эти вот стаканчики мне, наверное, уже не нужны, потому что они высокие. А губку я попытаюсь спрятать в снегу. Утопить прям там. Проблема была со самой свечкой. Она не стоит. Она очень тоненькая снизу.
И поэтому, да, вот так вот. Ну что, теперь веточки. Веточки, я думаю, я их, наверное, сделаю как-то, может быть, покороче. Осталось обвязать только горлышко этой банки. Немного по-другому перевязала, взяла подлиннее веревку. И да, обмотала горлышко. Кропотливая работка, кстати, вот такие маленькие вещи делать. Супер маленький бантик. Вроде бы готово. Девочки, в итоге вот такая композиция у меня получилась. Я ее сейчас вот немного бантик здесь подправила. Завязочки. Красиво, вроде мило, так, знаете, ненавязчиво. А свечка, если она ее будет зажигать, то она, конечно, подгорит и опустится уже полностью в банку. Но я не думаю, что она будет зажигать, потому что она обычно не зажигает свечки. Нашла вот такая тарелочка у меня от какого-то тортика или от чего-то. Я вот думаю на двусторонний скотч прикрепить банку сюда и тоже здесь засыпать снегом. Надеюсь, оно будет держаться. Держится. Это блюдо, кстати, вот пластиковое, оно очень легкое, поэтому главное, чтобы база, да, была. Такая мини-поделка, знаете, даже вот бабушек порадовать, деток порадовать. Порадовать, если вы сможете прикрепить легко свечу, да. Мне интересно, как только это все отнести туда. Вот. Но это уже... Она рядом живет, поэтому, думаю, не проблема будет. Где-то у меня еще пара шишек лежали, но мне шишки надо в любом случае докупить, поэтому я их сейчас тоже, думаю, сюда принесу, положу. Ну, вот и все, такая композиция, мини-композиция получилась. Вроде бы неплохо. Итак, девочки, смотрите, вот такая мини-композиция получилась. Вот, может быть, еще покрашу вот эти края тарелочки. Ну и, в принципе, и так неплохо, потому что она прозрачная. Вокруг снег, веточки, шишечки, свечка там внутри тоже. Мне кажется, мило. Из подручных средств, да? Почему бы и нет? На кухню, кстати, вот такой вариант хорошо подойдет поставить. Почему бы и нет? Мне нравится, мило смотрится. Итак, девочки, такая поделка получилась. Ставьте пальчик вверх за нее. И мы сейчас пойдем с Йоландой пообедаем, потому что у нее скоро начнется школа, но у них учитель заболел, кстати, вот вчера, сегодня-завтра он сказал, уроков не будет, то есть у них будут уроки те, которые ведет кто-то другой, поэтому все равно нужно пообедать. И вы знаете, я хотела бы сходить еще в магазин, который, где у нас для Рождества, для Нового года все продается, потому что я хочу, знаете, что сделать? Поменять гирлянды, если честно. У меня, например, вот здесь вот на камине, вот которая гирлянда была, и она, девочки, она сейчас включена. Смотрите, она практически уже не светится, потому что на батарейках, и буквально 3-4 дня батарейки закончились, может быть, батарейки плохого качества, то есть она у меня перестала просто гореть. Я подумала, если менять постоянно батареи, то сколько нужно денег, опять же, на них, и проще купить гирлянду, которая у меня пойдет в розетку, потому что я тут подумала, у меня розетка-то совсем рядом есть с камином, то есть я провода вот так вниз спущу, поэтому, да, здесь планирую заменить. Здесь, которые фонарики, тоже на батарейках, но здесь вот тоже такого плана, но я их стала выключать днем, то есть я их включаю либо вечером, но здесь как бы без вариантов, да, здесь розеток нет рядом. То есть, если я буду передвигать, то мне нужны на батарее. На кухне у меня, собственно, то же самое, потому что такая же гирлянда. Здесь она тоже уже, ну, так, знаете, слабо-слабо стала гореть, поэтому я выключила ее. И
Здесь у меня, кстати, тоже есть розетка рядом. Вон она, вон она. Вот это вот. Вот, поэтому тоже, если я куплю вторую гирлянду с розеткой, да, с проводом, то я, конечно, здесь тоже старую я не смогу вытащить просто-напросто, но сверху новую я поставлю. Девчонки, на что успели мы прийти к Йоландиному уроку, вернее, мы пообедали, вот я с вами сделала поделку, пошли пообедали быстро и побежали в магазин, где продается тут все новогоднее. В общем, купила... Я не знаю, меня туда хоть не запускай. Я пошла за 2 гирляндами, я купила 2 разные в итоге, потому что хочу посмотреть, ну, в общем, договорилась, что если что, приду поменяю одну, в общем, на камин и на кухню попозже поставим, посмотрим, как это все будет. И забежали в супермаркет с Йоландой, я купила, мне надо было там пленку пищевую, там муку, сахар, в общем, кое-что докупить, потому что вчера мы с ней вечером, кстати, вот сходили прогуляться и зашли в магазин, я покупала разные специи и краску, пищевую краску, потому что мы будем печь имбирное печенье первый раз опять в моей жизни. Я не знаю, у меня этот Новый год, у меня много вещей я делаю в первый раз. Так что с дебютом меня, надеюсь, да, будет. Вот. Запланировали печь печеньки, я не знаю, там в субботу либо в воскресенье, потому что вот с нашим онлайн-обучением, ну, это просто невозможно в течение недели что-то испечь. Только если это не вечер, да, но вечером на печеньке все-таки нужно побольше часов, нежели на оладушке, вот как мы вчера с Йоландой пекли. Вот, поэтому, да, и в Мегабазар, я говорю, вот кто меня запустил, почему я такая светлая? В общем, настройки камеры какие-то другие. В общем, купила 2 гирлянды, какие-то украшения опять, и меня туда хоть не запускай. Я потратила опять 40 с чем-то евро, я не знаю на что. Короче, покажу чуть позже. Сейчас передохну 10 минут и покажу. Так, здесь у меня кухонное надо разобрать. А вот эти 2 пакета... Меня муж скоро убьет, по-моему, за этот весь декор и вот эти вечные растраты. Итак, ну здесь, конечно, не только мое. Здесь Йоланда и себе понабрала что-то. Какие-то ручки, фломастеры. Кстати, вот эта вот фирма, она вроде неплохая, я так поняла. Потому что они не дешевые наборчики вот эти. Так что у Йоланды или были такие вот, что-то она конкретно знала, что она это хочет. Вот, девочки, скажите, нахрена мне нужны были эти звезды? Ну, короче, взяла 4 маленьких и 2 вот таких больших. Вот то, что у меня в задумке, в голове есть, я не знаю, я хочу сделать, но я не могу найти ветку, палку, деревяшку, я не знаю, где искать. Муж не приехал, я не могу никуда выехать, и очень сложно в городе что-то найти. Так, привезли наконец-то белые свечки, а то у меня была одна единственная, я ее так берегла. Вот, по 3 евро. В Икее они, по-моему, даже подешевле. Но, по крайней мере, большие свечки белые, и они всегда пригодятся. То есть они прям большие. Вот это моя была, которая свечка, по-моему, в практике я брала в греческом магазине. И она, смотрите, ну, по росту она практически такая, да. И она... Опять ливень пошел. Ну, может, чуточку белее. Чуточку только побелее. И она, смотрите, она потолще. Но, собственно, вместе они будут смотреться хорошо. Вот эти уберу. Вот, так что, потому что я вот эту одну свечку берегла. Слава богу, привезли. Дальше взяла еще вот такую тесемку. То есть это понятно, да, это вот все в ту же серию, которую я, надеюсь, когда-нибудь осуществлю. Мою задумку. Взяла также вот буквально на кассе, увидела вот такие какие-то маленькие елочки из коры березы, по-моему. Вот. 3,50, и их там, по-моему, ну, штук 5-6, наверное, упаковочка. То есть тоже пригодится, потому что я буду делать еще один декор для меня. И взяла несколько шишек. Набор один, который вот с веревочками такие, вот я их уже брала, но они у меня уже разошлись.
И отдельно 2 вот такие тоже шишки покрашенные нашла. Вот эти вот вообще по 50 копеек одна. Ну, набор дешевле, я думаю, будет стоить. Но это покрашенные такие беленькие. Так что, ну, чтобы не возиться, взяла тоже готовые. И Йоланда, смотрите, что взяла. Ей не борода нужна была, ей нужны были очки от Деда Мороза. Короче. Вот. Так что, да. И сами гирлянды, да. Давайте я вам покажу сами гирлянды. И вот это все. То есть, девочки, я не знаю. Я думаю, почему дорого у меня так вышло? Вот 2 гирлянды, одна вот это 10 евро. Сейчас я вам покажу свет. С черным проводом 13 метров. Ну, то есть 10 метров, по-моему, сами лампы, да, идут. И 3 метра провод, вот где в розетку, да, то, что, в общем, 100 лампочек здесь. Ну, в общем, она достаточно большая, но здесь очень красивый цвет ламп. То есть он примерно вот такой же, как на моей елке. Единственное, на елку вы видите в камеру чуть-чуть желтее иногда свет, чуть-чуть краснее. Это в зависимости от цвета, который у меня в камере, да, как падает. Но он вообще такой не желтый, а вот как розовое золото, вот что-то теплый, как розовато-тепло-желтый, вот если можно так объяснить. То есть вот эти должны хорошо подойти. У нас Марси просто все это время, пока мы гуляли, просидел на балконе закрытый, оказывается. Я думаю, что там долбится, представляете? Он, видимо, выбежал, а мы его не заметили. Бедный, бедный. Промок? Да нет, вроде сухой. Вот это, в общем, 10 евро, и вот это вот стоит 7 евро. Но здесь тоже, вот, кстати, 100 лампочек. Я не брала длинные. Здесь 8 метров, то есть 5 метров лампочки и 3 метра тоже на провод. Но вот здесь уже белый провод, и я вам сказала, хочу поменять вот здесь, где камин, и на кухне. В общем, примерю, посмотрю, где что мне лучше подойдет. Если что-то не подойдет, то я пойду менять. Да, Марси? Ты маленький, он испугался, бедный. Блин, как мы его так не заметили? Да, малыш? Короче, ну вот, я говорю, что так дорого получилось у меня, потому что вот эти, получается, 17 евро, и одна свеча 3 евро, то есть 6, звезды. Короче, 42 евро опять. Короче, я даже не знаю, что с этим делать. Я больше туда не пойду, в магазин, где продаются всякое вот новогоднее, потому что это постоянные растраты. Не, девочки, представляете, как он, видимо, испугался, что мы его оставили на балконе, и он прям на меня на руки залез, на ноги. Смотрите, он прям на меня садится. Он вообще так не подходит, чтобы на ручки залезть. А тут мальчик мой, ты ж хороший. Как можно было так кота забыть на балконе? Капец, хорошо, у нас там тенты висят, то есть он не промок. А так мог бы промокнуть вообще, бедняжка. У меня прям аж сердце заколотилось. Я распереживалась. Мне грустно. Так, у Йоланды пока перерыв. И вы посмотрите на это. Она уже примерила. Ну-ка. Я Санта. А эта шапка у тебя была? Эта шапка у Йоланды была. Ну-ка, покажись. Ха-ха-ха! Вот папа приедет, ты его устроишь сюрприз, да? Покажись. Ну, тебе идет? Прям натуральный Санта. Ха-ха-ха! Йоланда сегодня ходила в магазин со мной, одела белые колготки, новые розовые ботинки, платье, розовую куртку, да? Прям девочка-девочка. Это как будто бы настоящие очки, только это не настоящие. Ну что, девочки, я сейчас попробую вот эту гирлянду повесить вот сюда опять. Причем мне нужно сделать это аккуратно, так как у меня там уже игрушки. Сколько она? 13 метров. Я не знаю, как я это сделаю. Вы знаете, что думаю? Если она у меня очень длинная, у меня розетка есть там, где елка, и здесь, где балкон. Вот, и я посмотрю, если мне хватит длины, то я, может быть, перед телевизором, либо за телевизором пропущу вот так шнур, чтобы подсоединить там.
Если нет, то мне придется здесь как-нибудь, но здесь у нас еще батарея, я не знаю, как я это сделаю. Посмотрим, в общем, сейчас прям. Но она у меня супер длинная, конечно. Ну и Марс тут как тут. Собственно, мне нужно только сюда. И вот эту, ну я ее просто не вытяну, видите? Вот эту вот штуку. Так как все завешено игрушками здесь, ну лучше, конечно, не трогать, ее как бы не видно. Девочки, я попыталась более правдоподобный свет сделать, но что-то никак. Ну, в общем, искусственное освещение. Ну-ка, можешь выключить. Огоньки. В общем, ну, на камеру она смотрится более теплая, но вы посмотрите, какие яркие огни. То есть цвет такой же, как на елке. Яркие огни, потому что здесь достаточно большие лампочки, ну, вот как пальчик, как мизинчик, да, ноготь. Вот. Но они не супер, конечно, вот такие желтые, как вы видите. Они, как сказать, цвет. Боже, девочки, не видно. Не могу объяснить на камеру цвет. Классно смотрится. В общем, немного с розовинкой. Не то, что с розовинкой, желто-розовый. В общем, не желтый и не белый. Вот так скажем. Так что, смотрите, она огромная. Она просто огромная, видите? Сейчас будем вешать. И она так светится прекрасно. То есть она вот она идет, и вот здесь еще запутанная. Девочки, я тут знаете, что делаю? Я вот думаю, может быть, если на картину вот так хватит мне повесить. Только я еще не прикрепляла. И дальше пропущу, да, как-нибудь. Я просто пока примеряю. Я вот думаю, оставлять вот так. Ну, слушайте, ну издалека, конечно, мне очень нравится, как смотрится. Вот именно из-за того, что вот эти лампочки, они мне больше, кстати, нравятся, чем вот на елке у нас, потому что они уже с этого года, да, получается. Намного больше света дает и намного больше отражает свет. На телевизор я просто кинула так, но там нужно будет, если закреплять как-то, то, скорее всего, на скотч. Ну, то есть другого выхода я не вижу. Ну и также то же самое, собственно, с картиной. Либо, как другой вариант, пропустить все по низу, то есть по вот этой тумбе. Сейчас так тоже попробую. Я тут вас поставила, конечно, криво-косо. Что думаете? Но так уже, когда светится, ладно. Но вот проблема в том, что днем как оно будет, да? Ну и, конечно, меньше света, потому что все-таки на стене оно поярче смотрелось. Днем просто вот этот провод будет висеть, лежать. Попробую все-таки прикрепить опять сверху и продлить на камин. В темноте вас немного оставлю, потому что, ну, чтобы свет не сбивать уже. Обыскала весь дом, кое-как нашла скотч прозрачный. Как вы это все видите? Ну, то есть в таком плане, да, вот что-нибудь я издам. Урок начался, я поэтому отбегала. Прикрепляю сейчас к телевизору. Ну что, я там потихоньку уже перебралась к камину. Так, фокус. Фокус не ловится. Короче, девочки, смотрите, огоньки просто. Мне так тоже нравится. Проверка связи, у меня фокус ушел. Перебралась к камину и сейчас буду крепить прямо на гирлянду. Я вот что думаю, вот с этой стороны, за камином, пропускать или не пропускать? Или лучше на свечке? Нет, лучше оставить, да, наверное? Однако гирлянду очень трудно засовывать, когда там уже все украшено. То есть я пытаюсь ее и между игрушками, и как-то подсунуть, чтобы мне и ветки не закрывать. Но я думаю, когда уже будет
завтра дневной свет. Уже тогда можно будет подправить что-то, потому что сейчас я, если честно, уже плоховато так вижу. Ну как плоховато вижу? Именно я не вижу, где ветки опустить, куда их спрятать. И еще сыпется этот снег. Видите, прям летит. Так, ну вроде как пока так, пускай, да? Издалека давайте глянем. Так, ну что, девочки, немного издалека вам покажу. Смотрите, что я сделала. Я свет тоже выключу, потом покажу вам общим планом. У меня тут еще не в вазе, а в стакане, в фужере просто, для воды стояли вот эти веточки. Ой, опять забыла название, в общем, как называется. В Средиземноморье, в общем, растут вот эти вот штуки. Вот. И веточка одна от кипариса. Я переставила в вазу в стеклянную, потому что здесь у меня остались тоже вот эти вот огоньки. То есть между телевизором скотчем. Здесь надо перелепить, что-то плохо прилипло. Вот. Здесь тоже скотчем закрепила. И, кстати, вот к самому камину я не стала закреплять это все скотчем. Знаете почему? Потому что когда вот так, то не видно такого отражения, а когда сам провод немного болтается, да, то получается игра света идет. Очень красиво. Вот. Ну и вот здесь этот проводок. Ничего страшного, что так лежит. Ну, либо можно его вообще вот так назад, да, туда убрать. Но когда он перед вазой, собственно, он ее немного как бы подсвечивает. Видите? Такое отражение делает. Ну и включила я свет немного, сделала более-менее равномерно. Кое-где, конечно, да, видно вот эти проводки торчат, но когда свет вот такой включенный, не видно, особенно издалека. Ну и с этой стороны, где у нас телефон, здесь вот такая штука, их, кстати, можно удлинять, потому что у меня на елке тоже такая штука. И здесь тоже она просто ничем не прикрепленная, просто висит. Пропылесосила, потому что у меня снег посыпался. Ну и здесь тоже вот такая висячая штука. Да, у меня здесь бардак, конечно. Но это я уберу, соответственно. У меня никакой подсветки больше нет. Смотрите, как красиво. То есть за Дедом Морозом сам провод, и он переходит у меня вот сюда. А здесь у меня елка вообще включалась. Но я сейчас переходник принесу. И смотрите, смотрите, какая красота. То есть где картина, потом телевизор, дальше тумба. Вот здесь вообще отлично все отражает свет. Ну и камин вокруг. Подсветка у меня была вот в коридоре на кухне, поэтому немного светлее вы видели. То есть вот так вот все смотрится. Камин просто мне сейчас однозначно нравится. То есть гирлянды с батарейками абсолютно никак не сравнятся вот с такими гирляндами, правда? Вот. Сюда надо чуть-чуть вытащить. Вот когда через камеру лучше, кстати, видно. Вот. Да, где надо что подправить. Поэтому, если вы не видите вашим взглядом, берите телефон, снимайте на камеру, на видео, и вы все прекрасно увидите. На телевизоре тоже, кстати, скотчем прилепила. На телевизоре вообще не видно. Огни. Отражение в зеркало. Да, это я. И в отражении в зеркале у меня тоже вот так вот. Надо елку включить. Так, девочки, я вам сейчас покажу полную картину, как у меня уже здесь горят все огоньки. Кто-то мне говорил, что нравятся такие вечерние влоги, да? Так что наслаждайтесь. Елочка. Видите, у нас цвет огоньков у елки с этой гирляндой очень-очень похож. Ну, может быть, капельку они чуть теплее, но, в общем... Ну, на камеру, девочки, извините, не могу никак лучше передать. В общем, вот так это все смотрится. И батарея, как обычно, садится. Вот такая красота у меня. И здесь у меня единственное, у меня горят свечки обычно, да, ну, в течение дня. А гирлянду я сейчас включила, но она белая. Я бы ее тоже, если честно, поменяла бы вот на такой цвет.
Вот, ну что ж, ладно, пускай она так. Она и без гирлянды очень красиво выглядит. Вот эта вот фигура, как ее назвать? Декор. Так что очень мне сейчас просто безумно нравится. Ну и, конечно, в отражении супер смотрится. Потрясающе. Видите? Везде огни. На столе пока ничего нет, я здесь тоже запланировала кое-что сделать, но пока поставила вазу, чтобы совсем пустой стол не стоял. Ура! Я рада. Ну и немного покажу вам с включенным светом. Я камин забыла включить. Девочки, в отражение, видите? Совсем забыла включить камин. Когда включен камин, смотрите, полная, да, картина. Супер. Я теперь довольна. Ура! Теперь я довольна. Ну и да, теперь включила свет. Покажу вам издалека, как это выглядит со светом. Ну, камин теперь, да, конечно, однозначно лучше. И мне нравится, что здесь везде подсветка есть. Но на камине класс. Ура! Я это сделала. Итак, девочки, я сегодня, кстати, вот планировала также повесить гирлянду, положить. Оказывается, это не так-то просто, потому что я здесь занялась в итоге полностью вот этой стеной. Вот, время прошло, видео растянулось, я не ожидала этого, поэтому в следующем влогмасе мы сделаем подоконник на кухне, положим, да, эту гирлянду, повесим, я не знаю, что с ней сделаем, потому что она тоже достаточно длинная, 8 метров. Это у меня было, сколько, 10 или 13, сколько я говорила, ну, в общем, она огромная. Вот, и еще в следующем тогда влоге сделаем декор небольшой, который вот на этот столик у меня пойдет. Там очень просто, ничего там не клеить, ничего такого, я думаю, делать не придется. Ну, такой простой декор, но красивый. Так что все, девчонки, если вам понравился такой мой влог, да, день со мной, ну да, практически целый день вы со мной провели, то ставьте палец вверх, подписывайтесь на мой канал, а мы увидимся с вами в следующем видео. И, кстати, напишите мне в комментариях, вы уже нарядили ваш дом, к Новому году приготовили или еще только планируете, да, и присматриваете какие-то идеи. Все, целую, пока-пока, до новых встреч.